Они берут, они крадут, этому всему приходит конец. Мы всех вас ждем, и мы вместе пойдем в это путешествие. Ну давай, что пошел? Я сейчас хороший час. А уличный котель, уличный, Давайте. Так само, як и Дима. Что? Думаєте, за 2 години напочковать продуктивного документа? Нет, задачи с нашим я не знаю, что слова машинка.

свободу и покажем, что мы братья по то... Она просто в шоке коррупционный форум свиньиса Антикоррупцион. антикоррупция это почти одно и тоже же я приехал на антикоррупционный форум. Я боюсь только одно, чтобы эта борьба с коррупцией не, перетворилась на жупел. Жупел, жупел. Я знаю, что люди, которые ехали из Одессы, они организовывались, они ехали автобусами. Я слышал, что приехало порядка пяти автобусов. Ничего себе, сколько у вас автобусов? 9. Я к этому не имею никакого отношения. Я могу себе представить, что кому-то мы оплачивали транспорт. Я не знаю точно, честно говоря, я не занимался этим. Добре-добре, їхали. Звідки їхали. Місто Котовська, Одеська області. І всі з Котовська? Боже, сохрані, ми з Белгороднестровського. А, з Сідеська області, да? так? Це наш регіон, это наш губернатор, ми його любим. Добро, хорошо доїхали. Ми самі організовуємося, ми дорослі. Як дорога? Фласно, хорошо, хорошо. класно, вами. <решко> <решко> Отлично. А форум? <решко> Що ви? Готові на форум. Готові. Готові? А що готували? Хорошо, а хто вам допомагав організуватися так? Ми самі. А, і райадміністрація, наша райадміністрація непосередньо. Рейдери Павло Петренко та Сергій Башинський мають бути в тюрмі, а не в Верховній Раді. Громадський контроль та суспільний резонанс не дадуть злочинцям Павлу Петренко та Сергію Пашинському залишитись на свободі. Очистим владу злочинців рада. Просимо звернути увагу та розглянути на форумі справу рейдерства Житомирської кондитерської фабрики ЖЕЛ, лідера кондитерської галузі України. Obrigado. Якщо президент захоче боротися з корупцією, це робиться дуже швидко. Якщо він не хоче, то тоді імітація. Якщо влада остаточно ще не скурвувалася, то вона повинна побачити і почути. Це, скажімо так, невеличка, спокійна прелюдія до Майдану. прийти и сказать, вступите в партию, я буду бросать кровь". Это, мы это проходили миллион раз. Ну, так почему? Не ну, нет, не я будет. Это нормально. не но так не будет. Ну. А был вариант всем вступить в Демальянс просто и таким списком? А вин остается. Главный борец коррупции. То есть в данном случае он много лет эту систему культивировал, теперь система против него ударила. Если мы говорим о Шустере, конкретно о нем, то, окей, он известный на сегодняшний день, потерпевший от коррупции Коломойского Беня его нанял а потом выкинул. И, по сути дела, лишил ему, заткнул ему глотку. Как Беня говорит, заткнуть микрофон ему в глотку. Вот он сделал то, о чем всегда угрожает. Заткнул микрофон в глотку. Привет. Привет. Мы с тобой так и нет. Ну, в следующем году. Уже. Ну просто у меня была операция на прошлой неделе. Сома, а Я... Ну, мы сделаем. в следующем году. Мне все равно, чтобы не заканчивать в следующем году там ничего. С прошедшим днем рождения.

Кашвілі непомітно сів за один зі нович. Ви зможете почути багато цікавих колег, спікерів для яких антикорупція. антикорупція. Я боюсь тільки одне, щоб ця боротьба з корупцією не не перетворилася на жупел. Жупел. Добрый день, уважаемые зрители. К сожалению, на антикоррупционном форуме нам не дали возможность высказать свое видение и сказать свое слово. С нас, налогоплательщиков, в магазине государство дерет более 50% зашитых в товаре. Затем неэффективное государство с огромным аппаратом перераспределяет эти деньги и датирует всякие предприятия, на которых сидят подобные коррупционеры Мартыненко. Давайте уберем причину, давайте продадим эти предприятия, пускай ими управляют эффективные собственники. На данном этапе для граждан Украины главное деньги, возможность их свободно зарабатывать без засилия государства в экономике. Деньги главное, остальное развод 5-10 зарабатывайте. Да, Бодя, ви були вчора на другій таємній вечері? — Точно, вона була в ресторані Соре. Була вчора тайна вечеря. 2. до этого була ще одна тайна вечеря. Зразу після той першої тайної вечері був завтрак. Боровика просили, фотографуй. Він казав: це вже не цікаво, порівняно з першим варіантом. Да. А що там, скільки там рахунок в другому ресторані? Та там взагалі не було нічого. Сиділи в прокуреному залі, дишати було нічим. Та не було, нічого не брали, нічого не їли. Після того, як ти перший раз нас повисміював, то вже хто наважиться тепер Я? на оргкомітеті Я? замовити собі вечерю? В то кафе на Львовській площі. Ну, не такое. І сумасан. Ну, сумасан. В -в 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 -в. Намного проще. И еще Курил. Вот кто лично сказал, пойдемте видать". Это было как бы смс, смс-приглашение. От кого? От э, номер. Ну просто как бы у меня есть в книжке не записаны. Нет. То есть просто. Кто-то из. Ну, серьезно. Ну смотри. Нет, ну ты а ну сейчас завинишь. там нет. Это, это кто-то из помощников. Сахашник. Ти що, да? так? Ти що? Так виступав сусід. Я, я казав, їх треба було на Майдані спалити всіх. На сцені. Всі до єдиного. Ми любимо українська громада. Все пройшло достаточно добре. Если це був просто вспліск, це був ідеальний всплеск. но просто всплеск – це не інтересно. Я тут бачу дуже багато знайомих. Так багато, що не встигаю засіба поговорити. Але дискусії е, поки не виходить. Може, це і добре, може це місце, де ми можемо всі побачитися. Вы таким себе этот форум и представляли? Как я представлял, я расскажу. Понравится? А? Все хорошо, ну, просто уже люди уже начали. А? Ну ладно, Спасибо большое, спасибо, что пришли, спасибо, что застались, спасибо, что поработали, спасибо огромное. Давайте подумаем, Максим. Ребята, привет вам из Я могу вам сказать одно, что когда-то в 1994 году с подобными лозунгами вышел Александр Лукашенко. Чем это закончилось для нас, вы, наверное, все знаете. Я бы хотел было пожелать лишь только одного. Не забывайте про себя, Украина. Вы, на самом деле, мне с одной стороны было больно видеть такую картину, когда Михаил стоял и с ним хотел каждый сфотографироваться. И в это время на этой сцене выступали молодые ребята украинцы, говорили о проблемах коррупции. И многим было не до них уже. А я, шановные граждане, хочу сказать, я хочу прочитать вам один Не, Шустер не. Ну тоже, это знаменитый как, борец коррупции в Украине, конечно. Что говорили плохое про всех. Говорили про плохое, что этот человек Фирташ, а этот человек Коломойского. Выбирать-то нету. Знаете, когда-то президент приехал в Одессу, и его штаб нам звонил, мне звонил, я отвечал за то, чтобы его принять в Одессе. Он захотел поехать в порт, на один терминал сказали, им руководит, его держит криминал. Давайте тогда на какой-то завод. Есть хороший завод, а кто его финансировал? Его финансировали швейцарцы. Кто они были до того, как они стали швейцарцами? Они были украинскими какими-то олигархами. Окей, тогда он туда тоже не поедет. Давайте пойдем в, в центр административных услуг. Очень хорошее, приличное здание, европейское здание. Кто им владеет? им владеют люди, которые как-то были связаны с старым режимом. Нет, тогда туда мы не пойдем. И президент, в общем-то, остался все время в здании Одесской областной администрации. Это звучит как притча, знаете. Это, это притча об Украине. Куда ни пойди, чего-то не дотронься, у тебя все, вся та же фигня.